Заносит. Да, я вижу, что его заносит. Мама дорогая. Да уж. Так. Блядь, тут опасно останавливаться. Это машина стоит. Ух, блин. Что такое? Ни хрена себе. Какой кошмар. Ё-моё! А что случилось? По воскресеньям и понедельникам с 22 по Москве на ЕФМ наступает время ритмического отдыха. Ебануться. Ты что делаешь? Блядь! Сука! Козёл! И уехал. Он это... А? Опа. Ебон батон, блин, а.
въебался, прикинь. Твою мать, бля. На Украину мы говорим о географическом указании. На Украину, как на окраину. Понятно, да? Вот. Или Черный такой.
ради бога. Ты чё ж уснул, что ли? Ой, что там сделал? Славка, тормози, я умоляю тебя. Взад, давай, Слав, взад. Ой. Мама мия, Слава, взад как-то давай. Отъезжай от него, он может взорваться. Просто сами кафешки, вот так же вот трассы, вот сразу вдоль дома. Между домом и трассой кафешки, там, филешки, там, магазинчики. Оба. Ой, ёпку, мать, полетел, тормози. Положи. И машину замел. Есть, но не сейчас. Оплатите, но не сейчас. Ну, в смысле, возьмите, но... Ух ты, Ой, ой, идиот. мамочки. Ой, мы сейчас попадем, ну-ка. Не-не-не-не. У журналиста он, конечно, будет сидеть на компьютере. Это удобно. Вот. Но если ты работаешь в офисе, тебе придется их пользоваться. Вот. И сейчас, я думаю, Microsoft, конечно, потому что шума очень